Всем привет! Сейчас утро, прохладно, решили затопить камин. И я захотел поделиться с вами одной такой мелочью, которую я нашел полезной для себя. А именно, как чистить каминное стекло. Значит, многие из вас, из тех, у кого есть камины, по крайней мере, используют дорогие пены, покупают там в специализированных магазинах, или там у нас, например, строительных продается, да. Флакон пены стоит примерно 4-5 евро у нас, и этого флакона хватает приблизительно на раз 10-15 использования, да? То есть это пена напенивается на стекло, потом вы ждете, и потом надо буквально отдирать эту грязь. То есть она плохо достаточно отмывается, но другой альтернативы я не знал до последнего времени, пока вот моя мудрая жена не решила использовать средство для очистки накипи у плит. Вот. Мы используем Forte Plus здесь от фирмы Sano, но вы можете попробовать найти другие средства, их полно в магазинах сейчас продается, да, то есть это для того, чтобы отмывать вот эти вот эту грязь и жир от газовых плит, да, вот на металлических вот этих вот перегородках образуется это вот нагар этот такой мерзкий, вот, и она, соответственно, довольно-таки ядреная оказалась, то есть буквально вот, если попшикать на стекло, один этаж, пожалуйста, немножко вот мы пшикаем, да, этого средства. Видите, уже грязь сама по себе отходит, этот нагар. То есть, и фактически без применения каких-либо усилий, да, я вот без нажима это делаю, можно отмыть стекло очень быстро. Вот такое вот средство. И что самое хорошее, это средство стоит столько же, сколько пена, но этого средства вам хватит на год, потому что оно в виде вот спрея, там жидкость, а не пена. И, соответственно, его более чем достаточно. Что я хочу сказать, конечно, ну вы сами, наверное, знаете, средства такие, они очень ядреные, поэтому когда вы моете стекло, то обязательно одевайте перчатки, иначе ваши руки разъест. Ну вот, пока я с вами говорил, я вымыл стекло, вот, и потом просто надо взять бумажку и протереть. Вот вы видите, все очистилось прекрасно. Ну вот такой вот нехитрый прием. Может быть, кто-то уже знает, но я снял видео для тех, кто еще не знает об этом, что вот средство для отмывки плит. Так что пробуйте, ищите в магазинах эти средства, они вам понравятся больше, чем всякие разные пены для мытья стекол, я уверен в этом. И, конечно же, экономия есть. За рекламу мне не платили, вот, чисто вот от души к вам совет. Всего хорошего, оставайтесь с нами, подписывайтесь на наш канал. Счастливо!